В народе их называют божьими угодниками. У них самый маленький размер мозга в мире. Речь идет о пчелах. В Цивильском муниципальном округе за последние дни их численность заметно сократилась. Местные пчеловоды бьют тревогу. К решению острого вопроса незамедлительно подключились Республиканское министерство сельского хозяйства, Государственная ветслужба, Управление Федеральной службы по ветеринарному и фитосанитарному надзору по Чувашской республике и Ульяновской области. Липа зацвела, медосбор начинается, но собирать некому. У пчеловода Сергея Петрова настоящее горе. 10 лет он занимается любимым делом. Всей душой прикипел к своим среднерусским, карпатским, немецким крылатым труженицам. Это трагедия даже там, это катастрофа вообще, это даже катастрофа там, не то, что там трагедия там. Мы к этому идем целый год идем к медосбору. Пчелы падают, работают там, язычки отстроили, какое движение, но тут же пчелы падают. Они жужжат даже как-то там, как-то там они болезненно. Вот, посмотрите, опять уже нападали и уже в агонии умирают. Вот, лежат. Вот, пожалуйста, берите анализ, посмотрите, как сказать. Вот, умирает пчела. Если в начале недели пчелы не признавали хозяина, летали весьма хаотично, то теперь и вовсе начали массово погибать. Сложно кого-то обвинять в этой ситуации, но здесь в округе медосбора нету там. Они все летают туда, на поля рапса. У других местных пасечников такая же беда. Пчелы за медосбором летают в радиусе 5 километров. В последнее время ведут себя непредсказуемо. На территории Цивильского района зарегистрировано 190 пасек. С общим пчелосемей более 1500. С 21 числа в наше учреждение начали обращаться владельцы пасек, то, что у них умирают пчелы. Мы выехали, отобрали пробы и отправили в Чувашскую республиканскую ветеринарную лабораторию. У нас в районе в этом году 1816 гектарах выращивается рапс. Это один из медоносов. Но без защиты от клещей и этот рапс, он быстро съедается, поедается, особенно в молодое время. Эти организации, которые возделывают рапс, у нас КФХ Хорошавина, ООО «Чебамилк» и Чувашский НИСХ, в газетах они довели, на сайтах мы поставили, до поселений довели, и контакты разместили эти публикации. Но несмотря на это, случилось. Рапс нужно опрыскивать от клещей и других вредителей не менее 3 раз за сезон. Данные средства, которые применили у нас, Борей, оно считается 3-м классом опасности для человека, 2-м классом опасности для почвы, но 1-м классом опасности для пчел. О предстоящей химобработке жителям округа сообщили заранее. И в районной газете «Цивильский вестник», и на официальных сайтах администрации муниципального округа, и в социальных сетях имеются публикации. Следы обработки на данном поле видны, что действительно препаратно вырабатывали. Дальше что будете делать? По данному инциденту мы будем запрашивать документы у представителей сельхозпредприятия, какие сроки и какое время они были обработаны. В случае нарушения предприятие будет привлекаться к административной ответственности. Площадь рапса на данном поле 204 гектара. Сельхозорганизации, крестьянско-фермерские хозяйства, которые занимаются обработкой полей, они должны за 3 дня проводить оповещение пчеловодов. Пасечники, которые содержат пчел, должны обязательно в этот период с утра закрыть пчел. С утра закрыть пчел, забрать утеплители, если жаркая погода. И в течение 3 дней, вечером, конечно, можно открывать. Обязательно надо будет поставить поилки, обязательно надо поставить воду. И после этого уже в течение 3 дней их не выпускать. После этого уже можно будет выпускать и дальше заниматься, как говорится, пчеловодством. Но крестьянско-фермерские хозяйства и сельхозпредприятия, которые занимаются обработкой непосредственно рапсовых культур, и других культур, которые подлежат обработке, они должны, кроме оповещения, они должны данную обработку проводить либо рано утром, когда лета пчел нет, либо поздно вечером, когда тоже лет пчел прекращается. Лабораторные исследования будут готовы в течение 5-10 дней. По ним будет ясно, кто же не выполнил свои обязательства. Регина Кубайкина, Сергей Емельянов, Республика.